почему в самый неуместный момент становится так смешно. Каждый раз, когда мы с другом приезжали к моей бабушке покушать, когда она отворачивалась, он меня смешил, я давился борщом, а потом меня наказывали. Причем я не знаю, как это работало. Если ты с лучшим другом находишься в месте, где вроде как нельзя смеяться, то тебе уже смешно по определению. И мы заключили договор, нотариально заверенный, третьим лицом, о том, что мы не смешим друг друга во время важных событий. Но соглашение продержалось до ближайшего урока литературы, потому что когда вас заставляют читать по очереди и доходит до тебя, а рядом сидит твой друг, произойти может все, что угодно. Представьте, я читаю, пытаюсь быть серьезным, а рядом я слышу: